В лесу мы находимся уже несколько недель. Я устал. Тебя камера снимает? Да. Или ты сам себя? Мы потерялись пятером в лесу. Ну как пятером, втроем. Те двое куда-то ушли. Нас осталось трое, и мы не знаем, что делать. Помогите, пожалуйста. Время 8:30. Мы ушли в 7, 2 недели назад. Вроде как. Время тут вообще не ощущается. Такое ощущение, что час здесь равен 4 годам на земле. Поможите, пожалуйста. Помогите.